О, здрасте, вам ремонт надо. Да, он, наконец, давайте, заходите, пойдем. Здрасте, это я, да. Это я. Сейчас все будет готово. Так, вы начинаете, я через час примерно вернусь. Да, идите, без проблем. Все будет в лучшем виде. Это что такое? Что тут происходит? Женщина, вы что представляете? Что происходит? Ремонт здесь происходит. Вы представляете? Какой ремонт? Я просила всего лишь розетку поменять. Какую розетку мне написано? Ремонт под ключ не надо. Где написано? Вот и написано. Припердыщево. Какая припердыщева? Я не припердыщева. Алло, вы где? Ты куда пошел стоять? Времени нет, я забегу к вам, забегу.